Вы имеете в виду, я так понимаю, что преимущество по чуть-чуть перешло к нам. Да. Было два разных тайма, 100% я с вами согласен, но была и такая установка. Мы долго изучали вашу команду. Нефтяник очень хорошо играет при контратаках. Два быстрых. Сланга, это два брата Пасича, которые моментально покрывают зоны при потере мяча. Хорошие Арвеладзе в центре, вообще очень хорошая команда. Поэтому мы построили игру изначально где-то слегка от обороны. Мы опускались ниже, пытались закрыть зоны и ждали. этого. во втором тайме перестроили игру, стали играть выше, больше прессинговать. Где-то, может, нефтяник оказался не готов, не знаю. Но молодцы наши ребята, которые... Я проявили и характер и волю и все. Для лидера чемпионата, как бы мало создали. Есть ли этому объяснение? Дома мы в предыдущей игре с Николаем, к сожалению, создали еще меньше голевых моментов и проиграли, как вы знаете. Конец чемпионата идет. Накал большой, ответственность большая. Команда в прошлом году играла во второй лиге, а сегодня перед ней стоит задача выйти в премьер-лигу не знаю, знаете вы, нет. Не то большая ротация была у нас. Буквально летом там усилились, может быть, с Кепским. Ну, таких больше не, не, было у нас сильных изменений. Зимой пришли, пришли там Ямполь, Семенина, Кучинский. Тоже им надо дать время в лицах в коллективе то э, А так все остальные ребята, некоторые еще полгода назад, ну ладно, не полгода, год назад на области играли. Там, вот сегодня там играл Гончаренко, Сафону. То есть где-то вот этот груз ответственности с ним тяжело справиться. Плюс травмировались у нас, травмировался Скепский, который был лидером команды, забивал. В прошлую игру пропускали там, Семенина, Бушман. Это сказалось на игре. Сегодня выздоровели, сегодня был настоящий бой. Я думаю, зрителям должна была игра понравиться. Мне лично, как тренеру, как специалисту, то я увидел две боевитые команды, которые были нацелены на результат, на победу, на борьбу, не уступить ни в одном единоборстве. Ну а повезло нам где-то забить. Спасибо ребятам, что так получилось. Могли и проиграть, никто не спорит. Вот так. А, скажите, а в команде у вас? Капитан команды, центральный защитник Тарасенко Олег пришел к нам два года назад. Ну он же сам местный парень, он черкащанин, был в Карпатах долгое время, потом в вернулся, потом поиграл в Буковине Черносах, по-моему, опять вернулся к нам. А, сегодняшнюю его имеете в виду? Загаль... Ну, конечно. То есть кто-то приходил, кто-то уходил. Сегодня там не играл правый защитник Шопин у нас, который сейчас основной. Но его достойно баланс заменил. Молодец, Денис. Тот же Рома Гончаренко полгода предыдущий не играл. Он летом пришел с чемпионата в области. Молодой парень. Сейчас он доказал, что он не слабее кого-то, даже моментами очень неплохо. Ну, не моментами, а вообще молодец. То есть... Синегуполев тоже заслужил свое место. Они с Давыдовым конкурировали на равных. Ну, как бы вам сказать, долго или недолго, я так уже не могу считать все эти цифры. Но процесс этот был длительный. До конца матча практически у нас шла игра без желтых карточек, а потом посыпалось. Это связано с тем, что не больше хотел добиться результата. Я вам только что сказал, хотели добиться результата обе команды. И вы видели, насколько было жестко. Просто там было... Ну, у меня много эмоций, я сейчас это так прокручиваю в голове. Я, насколько я помню, там было три или четыре раза подряд нарушения в течение двух-трех минут. И они как-то я не подряд, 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 и потом пошли там две подряд желтые карточки получил нефтяник, потом у нас там Ямполь получил, потом, ну, я уже честно сказать, я не помню за желтые карточки. Все, спасибо. Удачи. Вам. Все, спасибо и вам удачи.